Всем привет, ребята, снова рыбалка у нас. Ой, какой воздух. Ее в телефоне не видно. Ну, конечно. Затаилась. Где она? Так, фигня бегает. Сапля. Королівський краб, сметана, зелень, гриб, сметану, 4 сири, Перекус. А? Перекус. Ага. Первый мой улов. Покажи ближе. Карасям вода. Ага. Па! Что у меня поймалось? На живца. Да? Вот, кстати, я уже... Это ж я поймала вот эту рыбу, да? Все зашли. Опять увидел эту переливающуюся рыбу. Ладно.
какую-нибудь рыбу, тогда надо засыпать. Ладно, пока. Пока. Ой, ё-моё, бутылка бешеная. Товарищ отдыхающий. Да? Ага. Где-то вот сюда, блин, бутылку. Ну, вкусно. Ку-ку. А ну-ка, закрой, я тут отдыхаю. Я жаб на море, блин, видел, и тут. Эй. Вообще-то. Не знаю, куда-нибудь закинь. Маслили. Заливаем веточки, чтобы росло дерево. Что? Ничего. Ладно, ничего. Ой. Что, снимаешь, да? Я так понял, что принеси воду. От комаров валяются. Хотя давай ты. Да давай ты, что ты снимаешь. Хочется теплого, потому что немного холодно. Я же говорю, чтобы тебе, блин, рыбы ловилось много. Ты что? Сушняк страшный. А, для видео снимаю. А ну-ка покажи этим ребятам поплавок. Что? Поплавок покажи. И потом свой. Где его еще найти? Тут поплавок. Опять вода мутная вот это. О! О, не видно лишь. В следующий раз вот так буду тянуть.
Угу. Не, еще не всем пока. Дома будем, короче, еще поснимаем и все. Еще, блин, один раз. Ну, удочки сворачиваем, да? После рыбалочки, да? Да, после взрыва хочу опять. Да ё-моё. Ну, Вера. Угу. Нормально. Ёшкин. Скаженый карась какой. Класс. Ребята, как я плыву после рыбалочки домой. Дом типа там, тот берег. О! Прекрасно. Приехал, всем пока.